Впервые дирижеры военных оркестров со всей страны собрались в одном месте, да еще и по такому поводу. Как отметили организаторы, особенно радует, что среди участников можно встретить немалое количество молодых талантов. В этом году мы организовали конкурс, чтобы улучшить мастерство и репертуар военных дирижеров. При этом участниками конкурса стали не только военные музыканты, но и представители организации, выполняющих задания по защите национальной безопасности. Конкурс проводился в два этапа. Сначала претендентов было 28, затем их число сократилось вдвое. Сейчас мы уже готовы представить лучших на гала-концерт. От таланта дирижера зависит мастерство музыкантов оркестра. Говоря проще, уровень звучания напрямую зависит от того, насколько хороший дирижер стоит за пультом. И хотя сегодня здесь собрались лишь мастера духовых оркестров, сама идея конкурса имеет большое и важное значение. Ведь после соревнования будет установлена некая планка, до которой должен дотянуться любой духовой состав. После подведения итогов конкурса лучшим назван дирижер военного ансамбля «Песни и пляски» Энх Бояр. Начав свою карьеру в 2006 году, сегодня Ингбаяр уже главный дирижер. Победитель говорит, что творческое соревнование для него это прежде всего прекрасная возможность увидеть работы других музыкантов и уже потом показать себя. Впрочем, для молодых маэстро это еще и площадка, где можно набраться опыта и мастерства. Вообще военная музыка очень специфична. Многие говорят, что от нее щемить на душе, что она вызывает воспоминания. Военный оркестр тоже имеет свои особенности. Он должен играть и в жару, и в холод при любых ситуациях. Я считаю, что по сравнению с другими государствами, военно-оркестровая музыка очень развита у нас в стране. У нас есть ансамбль. При генштабе свой отдельный оркестр. И при каждой воинской части тоже имеются свои музыканты. Конкурс дирижеров, организованный накануне Дня монгольского солдата, прошел на ура. Праздничное настроение продолжится до 18 марта. Впереди у военных тематическая конференция и церемония награждения передового состава служащих Министерства обороны. Денсманин Бояр, Аист Монголия.